горами, за лесами, за широкими морями, против неба на земле жил старик в одном селе. У старинушки три сына. Старший умный был дичина. Средний сын и та, и ся, младший вовсе был дурак. В долгом времени, аль вскоре, приключилось им горе. Кто-то в поле стал ходить и пшеницу шевелить. Мужички такой печали отродясь и не видали. Наконец себе смекнули, чтоб стоять на карауле. Поди, поле краем обойди. Здесь заляжем мы с Данилой, попадется вор постылый. Чтешь и до зари. Три, четыре, пять, шесть. Как их всех по пальцам
коней кольхож продай, но конька не отдавай. На земле и под землей он товарищ будет твой. Ну, прощай, иду на волю. Э-хе-хе! Только чур не в наше поле! Для
за счастье своего не бери себе его. Много-много непокою принесет оно с собою. Говори ты, как не так? Я ведь тоже не дурак. Много-много непокою принесет оно с собою. Рыжий спальник, старший конюхов, начальник. Только мне не платить. Кто хозяин? Эй, ребята! Чьи такие же ребята? Thank you.
Пара нашим не дается. Делать нечего. Придется во дворце тебе служить. Будешь в золоте ходить и конюшню всю мою я в приказ тебе даю. Всю за дело. Как и быть, буду царь тебе служить. Thank you.
тебе конец. Будешь вздернут, молодец. Твой Иван, то всякий знает, от тебя отец скрывает. То не злато, не серебро, жара птицева перо. Вот и глаза, наше царское добро, жара птицева, перо. Я вину тебе прощаю. Я узнал, что ты жар птицу в нашу царскую светлицу, если б вздумал приказать, похваляешься достать. Ты что от меня тут гром убил? Я того не говорю. Не достанешь мне жар птицу в нашу царскую светлицу, то клянулся бородою, где-нибудь хоть под водою, посажу тебя я на кол. Вон! Алло. Беда твоя, что не слушал ты меня. Что мне делать, мой конек? Помоги мне, горбунок! Что ж, сказать тебе по дружбе, это службишка, не служба. Служба вся, брат, впереди. Ты кушиться погоди. Говорю тебе открыто. Надо взять нам два корыта белоярого пшена и заводского вина. Только солнышко зайдет, завтра двинемся в поход. Thank you.
Что ж, Иван запропастился. Значит, Бульбу холоп пустился. Подведет на этот раз. Что ему царев приказ? Не простая, дочь лишь месяцу родная, да и солнышко ей брат.
та девица, говорят. Я технула, подведу, мой дружочек под беду. Говорят, что вот сейчас похвалялся ты для нас отыскать другую птицу. Сирич молвит, царь-девицу. Кто ты, царь мой? Бог с тобой. Коноховар какой. Что, рядится? Ну, смотри. Если ты недели в три не достанешь царь-девицу в нашу царскую светлицу, прикажу тебя пытать, по кусочкам разрывать.
Степа в гроб. Что, иди?
станок на хлеб, на воду. Ишь ты взял какую воду. Искупаешься, шалишь, а потом поговоришь. Лучше бы я тебя не видел. Ты прости, чем обидел. Я кончаюсь, горбунок. Да не плачь же, Бог с тобой, сладим как-нибудь придумаем. И скорее сам я сгину, чем тебя, Иван, покину. Ты скажи, царю, не можно ли, ваша милость, приказать Горбунка ко мне позвать, чтоб последний с ним проститься? Царь на это согласится. А теперь, чем молись, да спокойно спать ложись. Ванюша, раздевайся и в котлах, брат, искупайся. И чего у тебя? Не можно, ваша милость, приказать Горбунка ко мне прислать? Я последний с ним проститься. Thank you.
Thank you.